Хочу поблагодарить организаторов и наших любимых преподавателей Оксану Смолярову, Аню Дьячук за такой прекрасный тренинг, который, я думаю, что для каждого из нашей группы стал настоящим открытием. Я хочу поблагодарить каждого члена нашей группы, потому что вместе мы одно целое, и именно вот такие тренинги, когда ты можешь полностью погрузиться в метод, когда есть такие же люди вокруг, которым тоже это интересно и нужно, и групповая динамика – это великая сила, поэтому огромное спасибо всем, кто в эти несколько, не несколько, но 10 дней почти погружения. Прекрасное место Счастливцево, красивые рассветы каждый день, и это очень здорово. Ну и тем, кто еще думает, я хочу пожелать, что не думайте и едьте на такие мероприятия, потому что это очень важно, это прям такой огромный прогресс, можно долго учиться, можно просто один раз приехать и сразу получить огромный такой настолько прилив энергии и желания работать в методе. Еще хочу сказать, что тема рода, она действительно очень важная, очень актуальная. И поскольку я психотерапевт, который работает с сексуальными расстройствами, который работает с бесплодием, я постоянно сталкивалась с тем, что я работала с негативными проявлениями рода. Это страхи, которые передаются из поколения в поколение, это паттерны поведения, которые мы унаследуем от наших предков, которые негативно влияют на то, что человек сейчас имеет какие-то проблемы. А с другой стороны, на это можно посмотреть по-другому. Посмотрите на это со стороны того, что это огромный ресурс, это огромная сила, и можно этим воспользоваться, нужно этим воспользоваться. И как раз такой тренинг дает нам возможность найти этот контакт со своими корнями, с тем, что дает нам силу, энергию. И мне кажется, каждый современный человек, он настолько нуждается в том, чтобы черпать поддержку, черпать энергию, черпать силу от тех, кто был там, от твоих предков, начиная от родителей, бабушек, прабабушек. И это невероятная сила, поэтому каждому хочу сказать, подумайте, что вы просто изменитесь после такого тренинга. Всем огромное спасибо, и я всех очень люблю вас.